Доброго дня. Минув ще один тиждень, і ми з вами знову разом. Це іміджевий проект Одеської національної академії харчових технологій, «Обери професію зі смаком та її ведучий Олег Романовський. Ми знаємо про вищу освіту. все. наші гості сьогодні. Котлик Сергій Валентинович, кандидат технічних наук, доцент, декан факультету економіки, бізнесу і контролю. Доброго дня. Добрита дня. Сергій Михайлович, кандидат технічних наук, доцент, декан факультету технології зерна, хлібопродуктів, кондитерських виробів, комбікормів і біопалива. Доброго дня. И сразу первый вопрос, Сергей Михайлович, прошла неделя, первая неделя приема новых студентов в академию. Как вы расцениваете эту неделю и каковы планы на будущее? Перед тем сказать, как прошла неделя, я хотел бы обратить внимание, что в этом году на Направление пищевая технология и инженерия. Мы, нам государство увеличило государственный заказ, то есть на 50 мест мы можем набрать больше студентов, которые будут учиться, скажем так, за средства государства, то есть на державном замолвлении. Поэтому мы наблюдаем, скажем так, интерес повышены к нашей специальности. Почему? Потому что э, почему нам увеличили государственное зам, э, замолвание. Ну, на все на все пищевые специальности. Это Потому 300 что... мест. Это 300 мест. На сегодняшний день это 300 мест. В частности на нашем факультете на факультете 100 бюджетных мест. Э, сегодня э, пищевая промышленность развивается такими темпами, что э, мы чувствуем дефицит и нехватку специалистов, поэтому государство целенаправленно стимулирует развитие этой отрасли, потому что это, от этой отрасли зависит, скажем так, продовольственная безопасность нашего государства. Поэтому специалисты очень востребованы, в частности, в нашей специальности, на нашем факультете. Две специальности пищевого, пищевого направления – это технология хранения и переработка зерна и технология хлеба, кондитерских, макаронных изделий, пищи концентратов. И все-таки вот как прошла первая неделя приема? Первая неделя, я могу обратить внимание, что, э, во-первых, ну, студенты к нам, абитуриенты подают документы. Э, а хочу обратить внимание на работу нашей приемной комиссии, что все идет очень слаженно, спокойно, никаких, скажем так, очередей или каких-то таких сложностей в работе приемной комиссии нету. У нас работают профессионалы, которые всегда подскажут, расскажут, если людям что-то непонятно или возникли какие-то вопросы. Поэтому идет очень спокойно, благоприятно к абитуриентам и, скажем так, активно Ребята интересуются не, не только пищевой, пищевыми специальностями, а всеми специальностями нашей академии. Сергей Валентинович, в этом году государство дало 10 бюджетных мест на, для вашего факультета. Вот как вы расцениваете такое же. Ну, в действительности 10 мест это капля море, конечно. Но тем не менее, вот Сергей Николаевич правильно сказал: что такое предоставление бюджетных мест? Это свидетельство того, что государство обращает внимание именно на эти специальности. У нас долгое время вообще не было бюджетных мест. То есть понятно, что абитуриенты поступают к нам, и студенты обучались за собственные деньги. Но специальности экономически достаточно универсальная популярность, поэтому каким-то образом мы существовали и за счет контрактов. В этом году дали несколько бюджетных мест. Понятно, что это очень мало, но тем не менее это свидетельство о том, что... А экономические специальности именно в пищевой промышленности, они уже набирают популярность. Вот по поводу первой недели сдачи документа. Вы знаете, в этом году на факультете экономики, бизнеса и контроля, который я представляю, ну, популярности набирает вес. В этом году, вернее, за неделю приема документа мы приняли уже документа больше, чем за всю прошлогоднюю приемную кампанию. То есть этому и вот бюджет места, этому способствует и наша э, профориентационная работа, которую мы проводили в течение года. Ну и все эти факторы, наверное, как-то сказываются. Ну вот, а каким образом будет распределяться вот это маленькое количество бюджетных мест на такое большое количество желающих? А это стандартная схема. К нам поступают абитуриенты с результатами внешнего тестирования. Сертификаты, кстати, на наш факультет нужны сертификаты по математике, это профилирующий предмет э, украинский язык и литература и один из двух предметов, либо география, либо история Украины все эти баллы суммируются, к ним еще прибавляется суммарный балл, средний балл аттестата и выстраивается сверху вниз рейтинг. Кстати, этот рейтинг можно посмотреть на сайте нашей приемной комиссии, на сайте вступ.инфо украинской, всеукраинской приемной комиссии, и там каждый абитуриент может видеть свое положение в том рейтинге, который по каждой специальности существует. То есть все прозрачно, никаких тайн нету. Даже сейчас можно определить, на каком месте я где нахожусь. Сергей Михайлович, а какие сертификаты нужны для того, чтобы поступить на ваш факультет? Ну, на все специальности направления пищевой технологии и инженерии, в частности и наш факультет, необходимы сертификаты. Это украинский язык и литература, он обязательно для всех. Математика у нас профилирующий предмет. Нам необходимо 140 баллов по математике и на выбор физика или химия. То есть с такими сертификатами можно подать документы, и можно сказать, на сегодняшний день иметь очень высокие шансы поступить на бюджет, потому что. Наверное, не только в нашем городе, но и в Украине мало таких направлений, где выделяется 300 бюджетных мест. Понимаете, то есть важность этого направления подчеркнута государством, подчеркнута государством и, скажем так мы в первую очередь хотим отобрать лучших студентов, потому что только из лучших студентов получатся высококвалифицированные специалисты, которые смогут гарантировать продовольственную безопасность нашей страны. Поэтому сегодня на нашем факультете есть все возможности для того, чтобы получить качественное образование. Сегодня мы не останавливаемся на тех традиционных направлениях технологии хранения и переработки зерна. Сегодня на этом направлении мы открыли новые специализации и программы подготовки, очень популярные и очень востребованные сегодня. Это технология биотоплива, практически, скажем так, которая отсутствует вообще как таковая на сегодняшний день в других учебных заведениях. Технология премиксов технология продуктов э, приготовли, приготовли, э, технологии продуктов быстрого приготовления автоматизирование проектирования предприятий то есть то что сегодня востребовано Направление технологий хлеба кондитерских макаронных изделий пищевых концентратов мы сегодня э, открываем новые направления пищевых концентратов скажем так мало э, они сегодня тоже не представлены ни в одном учебном заведении это технология кофе и кофейных напитков технология чая то есть очень такие интересные направления которые мы видим как Розвивається на, на скажем так на ринку України. Давайте у нас є ролик. Давайте посмотримо ролик і узнаємо, яким направленням готові спеціалістів в цілому одеська національна Академія пішов Технологій. После цього Сергій Валентинович продовжить більш узко по своєму факультету. Одеська національна академія харчових технологій запрошує на навчання з 2 по 31 липня. Увага! Уряд збільшив держзамовлення для нашої академії за усіма спеціальностями. «ОНАХТ» це – це інформаційно-енергетичне забезпечення. Інформаційні технології та аналітичні системи складають основу інформаційного суспільства, харчові технології, здорове харчування, успіх здоров'я та краси, Отримай якісні знання та гарантоване працевлаштування. Наші партнери, лідери харчової індустрії, холодильні технології. Сучасна холодильна техніка охоплює всі сфери життя людини: від кріотехнологій до систем кондиціонування і життєзабезпечення. Зелена енергетика. Без енергосистем і нанотехнологій неможливий розвиток сучасної цивілізації. Рекреація. Знаєте про ресторани багато чого? Ми знаємо про них все: усі спеціальності від готельно-ресторанного до туристичного бізнесу. Пізнай світ готельного та туристичного бізнесу з нами. Харчові та холодильні технології разом. В ну, продолжение нашего разговора. Факультет экономики, бизнеса и контроля представлен двумя м, наиболее таким, традиционными специальностями на рынке труда и вообще в образовании Украины. Это облик и аудит, и учет и аудит, я уже по-украински перехожу, и экономика предприятия. Что сказать об этих специальностях? Они практически есть в любом высшем учебном заведении Украины. Ну, в том или ином виде, где такая, где такая специальность. И казалось бы, рынок труда перенасыщен этими специалистами. И тем не менее, если посмотреть на сайты агентств, которые набирают людей, в первую очередь там верхних в строчках стоит бухгалтер. То есть бухгалтеров все равно, все равно не хватает. Почему? Ну, вы знаете, бухгалтер, хороший бухгалтер на это половина предприятие. Человек, который сможет проанализировать деятельность предприятия на настоящий момент, выдать рекомендации, прокомментировать их и дать какие-то способы помощи руководителю как изменить положение дела предприятия, это человек незаменимый экономисты то есть выпускники специальности экономики и предприятия это своеобразные адвокаты тех решений которые делает руководитель предприятия в процессе своей работы то есть все надо просчитать заранее если мы решили там построить новый цех закупить оборудование что-либо заранее все это нужно просчитать и дать рекомендации плохо это будет или хорошо и в каком направлении дальше двигаться вот это могут делать представители специальности экономики предприятий. Ну и как вот Сергей Николаевич говорил, и, и, и Сергей Михайлович, э, мы точно так же со, следим за рынком труда и определяем новые направления, по которым наши специалисты будут нужны. Это делается с помощью специализации. Немного изменяется программное обучение, и которое э, это изменение позволяет нам акцентировать внимание наших выпускников в процессе учебы на тех направлениях, которые сейчас очень важны. Это, например, в прошлом году была оценка бизнеса и недвижимости. Это были различные экономические программы, которые для магистров мы готовили. В этом году изменится что-то. Мы введем новые специализации, которые позволят через год после того, как через год после начала обучения, магистам и специалистам выйти с теми предложениями или с теми специальностями, которые будут востребованы. Сергей Михайлович, вот в нашем ролике основная идея была того, что холодильные технологии, пищевые теперь вместе. В наших предыдущих передачах уже мы очень так достаточно широко раскрыли этот вопрос. Ваше мнение, насколько это объединение двух вузов, двух сильных вузов повлияет на качество Образования. Я думаю, что э, от этого выиграют все. В первую очередь мы, как учебное заведение, мы обязаны предоставлять образовательные услуги. И я думаю, что качество образовательных услуг э, в нашем новом, скажем так, мощном учебном заведении значительно улучшится. Мы, у нас всегда было, было высокое качество образования, но э, мы стараемся давать не узконаправленное образование, а многогранное. Чем больше граней образования, тем качественнее специалист. Поэтому я думаю, что наши студенты выигрывают от этого. Во-первых, все остается спокойно, все студенты остаются учиться в своих корпусах. У нас возникают дополнительные возможности сотрудничества в научном направлении различных научных школ, что принесет обязательно свои плоды. Будут защищены новые кандидатские, докторские диссертации от этого. Э, вот, кстати, об этом можно сказать, что сегодня наша Академия практически полностью формирует профессорско-преподавательский состав. И э, практически все Ведущие доценты и профессора нашего факультета ⁇ это в прошлом выпускники наших научных школ, которые на сегодняшний день, как и уже всем известно, в других передачах говорилось, что в этом году в нашей академии исполняется 110 лет. Вот традициям подготовки, в частности, на нашем факультете уже 110 лет наш факультет... Наша академия начиналась со школы Мукамолов. У нас предоставлена на факультете кафедра технологии переработки зерна. Мы действительно традиция переработки зерна уже более 100 лет только в городе Одессе, в частности в нашей академии то есть студент если у него есть желание поступить либо в академию холода либо в академию пищевых да. технологий может прийти в одну из приемных комиссий без проблем у нас сегодня работают две приемные комиссии это на канатной 112 и Творянская 1-3 да, да. и в принципе можно подать и туда и туда, и туда, на, и туда. на все направления ну, допускается три, три направления в каждом учебном заведении три направления но так как у нас еще процесс объединения идет в в данном случае все абитуриенты могут быть в выигрышной ситуации. Они у нас могут подать на три наших направления, три института уже на сегодняшний день института э, холода. Сергей Валентинович, вот такой вопрос. Вы говорили, что есть у нас необходимое количество баллов по сертификатам, благодаря которым можно поступить и успешно обучаться. А если, например, абитуриент набирает по профильной дисциплине меньше 140 баллов и набирает, например, там 120 баллов, что нужно делать? Куда можно пойти? В техникум, в колледж? К сожалению, если он меньше 140 баллов набирает, то высшее техническое учебное заведение на технические специальности ему путь в этом году закрыт. Это можно в следующем году пересдать на более высокую оценку. Но в этом случае в составе Академии у нас есть технический колледж, который принимает практически по тем же самым сертификатам выпускников после 11 класса, но в сертификате должно быть не менее 124, там о а 140 разговор не идет. Но в этого, получился в колледже по определенной специальности, он может вернуться в нашу академию на старший курс. Кстати, каковы условия вот, для выпускников? Старшие курсы. Очень много выпускников колледжа и техникум в этом году приходят к нам, вот на факультет по экономическим специальностям. Для того, чтобы продолжить обучение, опять же, количество заявлений уже вот на, за первую неделю приема уже превышает то количество заявлений, которое в прошлом году вообще за все время приемной кампании. Это свидетельствует о повышенном интересе к тем специальностям, о которых я вот рассказывал. Выпускники колледжей по экономическим специальностям, получившие диплом младшего специалиста, могут продолжить обучение в нашей академии, начиная либо со второго курса дневного отделения, либо с третьего курса. Отделения. Третий курс у нас считается, это программа э -э -э скороченная, упрощенная программа, трехгодичная. Поступают они к нам без сертификата внешнего тестирования, без экзаменов, по собеседованию. Сергей Михайлович, а если выпускник другого колледжа, другого техникума либо училища, имеет ли он такие же привилегии при поступлении на старший и курс? Нет. Главное, чтобы был совпадала специальность, то есть для того чтобы поступить направление. Да, направление. Для того чтобы на нашем поступить на наш факультет нам подходит диплом любого выпускника младшего специалиста по направлению пищевая технология и инженерия, независимо от его специализации, которую он проходил. Будет то технология молока, технология мяса и в обратном направлении любое перемещение в рамках пищевой технологии и инженерии. Точно так же мы этих ребят берем на второй курс дневной формы обучения и третий курс заочной формы обучения. Хочу тоже подчеркнуть, действительно, по Украине много таких учебных заведений и заведений, которые выпускают младших специалистов по направлению пищевой технологии. В этом году действительно повышен спрос. Это диктуют работодатели. Вот мы, общаясь с руководством, скажем так, нашего клуба работодателей, это не было Мироновских, либо Рошен. Мы отмечаем то, что работодатели сегодня стимулируют получение своих сотрудников, которые имеют младший специалист, стимулируют получение высшего образования. То есть они готовы оплачивать. Как правило, заочная форма обучения – это контрактная форма обучения, там практически нет бюджетных мест, поэтому предприятие идет на то, что они трудоустраивают этих ребят с дипломом младшего специалиста, но стимулируют получение высшего образования для того, чтобы получить качественного сотрудника в будущем. Ну, хорошо. Это ситуация касаемо э, выпускников или студентов-технологов. Да. А студенты-экономисты, бухгалтеры в такой же ситуации? В такой же ситуации. Специалист, младший специалист с дипломом по экономическим специальностям, который включает… Себя там 9 специальностей: маркетинг, экономика, облики, аудит, финансы, статистика и так далее, так далее, и так далее. Все могут подавать к нам документы и продолжить учение, учебу на старших курсах. Хорошо, вот очень часто задаваемый вопрос на сегодняшний день, это очень актуально, и по по результатам приемных кампаний прошлых лет. Если хорошие условия для поступающих. Нужно ли приходить в 5 утра, в 4 утра занимать очередь? Как вообще работает приемная комиссия в Академии пищевых технологий? Я могу сказать, что у нас комиссия, работа приемной комиссии налажена уже много лет. У нас, скажем так, существуют уже три традиции в работе приемной комиссии, которые направлены на, в первую очередь, создание комфортных условий для наших будущих студентов, сегодня они абитуриенты, поэтому их, наше отношение к ним должно быть соответствующее. Поэтому у нас ежегодно приемная комиссия обновляется с позиции ремонтных работ, проведения там, кондиционирования и так далее, налаживается связь с сервером министерства формируется, скажем так, техническая группа. Поэтому для того, чтобы подать документы, нам не нужно заранее занимать какую-то очередь или записываться. И, ну, по телевидению в различных вузах это может быть по-разному. Мы знаем наши условия. Пожалуйста, у нас всегда есть питьевая вода. В зале приемной комиссии абсолютно бесплатно, никто с вас никаких средств требовать не будет. То есть комфортно вы можете прийти, подойти, вам все подскажет. Очереди нет, ну два человека у нас. В каждом окошке по несколько человечек. в каждом факультете принимает несколько э, работников, принимают параллельно эти документы. Поэтому ничего, таких больших сроков подачи документов абсолютно не отсутствует. Сергей Валентинович, может, Знаете, я, я немножко перебью. Да. Мы в прошлом году уже среди студентов первого курса проводили опрос, как они решились на ту или иную специальность поступать. Так вот выяснилось, что каждый пятый 20% принимает решение о поступлении в приемной комиссии. Ну, поэтому посмотрите на нас. Вот этот адрес код всей приемной комиссии. Она одета вот так вся. Ну що ж, я дуже дякую вам за цікаву розмову. Наші гості сьогодні це Котлик Сергій Валентинович, кандидат технічних наук, доцент, декан факультету економіки, бізнесу і контролю та соц Сергій Михайлович, кандидат технічних наук, доцент, декан факультету технології зерна, хлібопродуктів, кондитерських виробів, комбікормів і біопалива. З вами була програма «Обери професію зі смаком та її ведучий Олег Романовський. Це іміджевий проект Одеської національної академії харчових технологій. Легкого вам тижня.